Эпиграф. Если вам скажут, что я умер, не верьте. Мои книги всегда будут жить с вами. Олесь Бузина. Погиб поэт. Так Лермонтов когда-то писал о Пушкине, а я о Бузине. Предупреждал он вас, бандеровская вата, что вас готовят на заклание, к войне. Он говорил: я русский украинец. Доказывал упрямым: братья мы. Шел к цели, словно по морю эсминец. Пытался сеять свет в сердцах немых. А вы не верили. Ведь наплевать вам, гадам, на то, что будет с вашими людьми. Так что же вы теперь совсем не рады, когда к вам в гости едут москали? Что он пытался донести, сусиды? Поймете ли? Может, поздно. Но когда? Вам телевидение навязывало силой вражду и ненависть, способную съедать. Забыть его стремитесь, бандерлоги. Но нет, у вас не выйдет ничего. Останутся стихи, статьи и блоги, и песни. Паутина помнит все. Погиб герой за правду и свободу. Пророк и мученик в неравном пал бою. Не став при жизни гордостью народа, он стал с великими в невидимом строю. Мы москали, мы города отстроим, накажем всех виновных за войну. И вместе с Пушкиным, Булгаковым и Цоем увековечим и Олеся Бузину.